В Троицкой Сергиевой пустыне в Стрельне восстанавливают старинные надгробия. После революции монастырское кладбище пришло в упадок. Серьезно пострадало в 30-х годах, а также в период Великой Отечественной войны. На могиле военного генерал-губернатора Петербурга Матвея Евграфовича Храповицкого удалось вернуть надгробие, а на месте семейного захоронения установить памятник. Авторы проекта показали работу губернатору Петербурга. Сохранить историю удалось служителям монастыря и архитекторам, студентам Академии художеств. Матвей Евграфович был действительно настоящим воином. В 19 лет он дослужился уже до полковника, принимал участие в швейцарском походе. Под Бородино был ранен, а потом исполнял должность военного градоначальника города Санкт-Петербурга. Со второй половины XVIII века на этом кладбище хоронили представителей знатных семей – Апраксиных, Строгановых, Ольденбургских, Потемкиных, Шереметьевых. Многие надгробия до нашего времени не сохранились. Где-то мы устанавливали мраморные плиты, где-то памятники. Не всегда есть возможность восстановить исторические надгробные сооружения, потому что у нас не всегда есть информация о том, как они выглядели. Они утрачены полностью, поэтому на них были установлены более современные уже для наших реалий памятники. Благодаря архивам волонтерам уже удалось увековечить имена 12 градоначальников города. Добавлю, в пустыне сейчас восстанавливают и церковь Сергия Радонежского при монастыре. Там реставрируют внутреннее убранство храма.